Я Павел Корневич. Кто-то из вас меня знает, кто-то не знает. Я предприниматель, маркетолог, ментор бизнеса. Я сооснователь и операционный директор в компании Voice. Вот нам скоро исполнится год. Мы разрабатываем речевые технологии на базе искусственного интеллекта. Это распознавание, перевод и синтез речи. Также у меня есть второй проект, это «Моя сфера». Он про развитие личных брендов предпринимателей. И веду подкаст, веду телеграм-канал, и подкаст в Ютубе, и телеграм-канал, вот, собственно, ссылочка. Она есть, можно меня там везде найти. Также менторю стартапы ранее на техпреде МФТИ, в клубе менторов, ну и так далее. Там много разных активностей. Со мной сегодня Полина Савилова. Полина – руководитель консалтинговой компании DocSourcing, ментор бизнеса и коллега по клубу менторов, член международного сообщества профессиональных инновационных менеджеров ISPIM. И я точно знаю, что Полина отлично разбирается в грантовых программах, во всех возможностях для стартапов на нашем рынке. Ну вот, собственно, поэтому я сегодня ее пригласил. Если говорить про наш стартап, у нас полностью наша разработка, то есть мы берем разные модели, которые open source, которые подходят для коммерческого использования. Это одна часть. Вторая часть мы там что-то дообучаем, докручиваем до того, чтобы оно выдавало хорошее качество. То есть мы научились шикарно работать с русским языком, мы умеем делать транскрибацию, мы умеем делать синтез речи хороший, мы умеем делать, уже там начали пробы пера в переводе видео. Возможно, сегодня кто-то видел наши наработки первые. Вот, собственно, с этим мы хотим расти, и мы приняли решение не привлекать какого-то венчурного финансирования, ну, потому что на текущий день это странная тема достаточно, тем более на нашем рынке. И изначально мы приняли решение расти на свои деньги. А, Вот теперь мы хотим понимать, какие у нас есть возможности, как мы можем дофинансировать стартап, не отдавая процент от своей компании кому-то постороннему, при этом получать дополнительную помощь. И здесь, Полина, тебе слово. Да, я действительно уже более 10 лет в сфере фандрайзинга за счет мер государственной поддержки. Я также работаю и с проектами, которые упаковываются под инвестиции. Но соглашусь, что стадия проекта VC сейчас именно та, лучше на обратный слайд пока. Да-да-да. А, Стадия сейчас именно та, ну, как пресид, которая более выгодно, во время которой более выгодно привлекать финансирование за счет мер государственной поддержки, потому что при следующей стадии у вас и раунд может быть побольше, ну или, возможно, вы уже начнете прям получать хорошую прибыль, и вам будет неинтересно делиться с инвестором. Сегодня рассмотрим основные меры поддержки. Их, конечно, гораздо больше, но это прямо у меня есть отдельный такой материал на 4 часа, когда все меры поддержки до мелочайших деталей мы узнаем. Сегодня сфокусируемся именно на анализе тех мер поддержки, которые могут на данном этапе развития VoIC быть полезны для твоего стартапа, Паш. Мгм. Значит, у нас есть, ну, три таких сейчас основных ведущих института развития. Это Фонд содействия инновациям, который еще с 1994 года развивается и помогает стартапам и наукоемким проектам. Это Сколково. Сколково – это и специальная экономическая зона, и фонд Сколково. И это ЦПИ. Это такая организация, которая помогает инжиниринговым центрам и тем проектам, которые имеют наукоемкую составляющую, активно развиваться. Сфокусируем внимание сейчас на фонде содействия инновациям. Он поддерживает как стартапы, так и развивающиеся компании. Ну, под стартапами мы сейчас понимаем бизнесы на начальной стадии, которые находятся в таком состоянии тестирования различных бизнес-моделей. Да, то есть, ну, такой достаточно классический, но имеющий национальный окрас термин, потому что мы не имеем в виду те
бизнесы, которые выстрелят. Мы пока не можем даже назвать, выстрелит бизнес или нет, но в России все-таки мы чаще относим к стартапам бизнеса на начальной стадии. К таким бизнесам у Фонда содействия инновациям разговор короткий. Есть возможность получить на стадии, которая эквивалентна пресиду, до 4 миллионов рублей. Этот грант, он называется «Старт», программа вся называется «Старт», и первый грант «Старт-1». В целом программа последовательна. Сначала берется старт-1, потом берется старт-2 и потом старт-бизнес. Сейчас есть конкурсы, когда последовательность нарушается, чтобы больше стартапов получили поддержку. Например, старт-бизнес можно взять не обязательно, имея в истории прохождение этапов старт-1 и старт-2, но есть определенные требования к компаниям. Там, например, оборот определенный до определенного уровня, наличие объектов интеллектуальной собственности, в зависимости от конкурса, они бывают разные, то есть очень важно, чтобы, несмотря на то, что я общие сейчас правила по отношению к различным программам освещу, самое главное и истина в последней инстанции – это всегда самая свежая конкурсная документация к конкретному конкурсу. Конкурсы обычно запускаются и дается где-то 1,5-2 месяца для того, чтобы заявку оформить. Иногда чуть меньше, иногда всего месяц дается. Поэтому хорошо бы иметь какие-то подготовленные базовые материалы. Итак, программа «Старт», она нацелена на поддержку бизнесов на ранних стадиях развития, и это должно быть обязательно наукоемкие бизнесы. «Старт-1» – это такой конкурс, который для компаний молодых, до 2 лет должны компании быть, в возрасте до 2 лет, и также могут подавать физические лица, группы физических лиц, но они обязательно должны, если они получают финансирование, зарегистрировать компанию, им специально дается месяц на это, и уже с компанией оформляется договор с фондом. Договор с фондом можно рассматривать как заказную разработку. Фонд заказывает разработку у стартапа, но есть требование, что неформальное такое требование, что вам деньги должны, государство деньги должны вернуться в виде налогов за следующие годы. Те деньги, которые государство как бы инвестировало, да? То есть такие инвестиции в развитие экономики в целом. Значит, можно получить 4 миллиона, подав заявку. Есть определенные статьи расходов, и вы очень четко, когда вы подаете заявку, прописываете, кто у вас в команде. И фонд оценивает в том числе, достаточно ли компетенции участников команды для того, чтобы реализовать проект. Вы прописываете, какие у вас основные KPI у проекта, да, через год, чего вы должны добиться. Вы прописываете патентоспособность того решения, которое у вас будет разрабатываться в рамках этого гранта, в рамках этого проекта. И обязательно смету со статьями расходов, есть определенные разрешения по различным статьям сметы. Это могут быть зарплаты, это могут быть, на зарплаты обычно отчисления налоговые, ограничений нет. Есть ограничения на подрядчиков, чаще всего это не больше 20% от суммы гранта, на закупки каких-то материалов, комплектующих, на какие-то другие расходы, например, на бухгалтера. Бухгалтер чаще всего подрядчик, да, если это ИП, но бывают различные вариации. Либо бухгалтер может быть на зарплате у вас. Но, например, если у вас какой-то сервис по бухгалтерии для обеспечения каких-то расходов, которые связаны с бизнесом, то это могут быть прочие общехозяйственные расходы. И очень важно, что когда вы подаете заявку, потом почти те же данные с минимальными изменениями, и то, если согласует фонд, идут в договор ваш с фондом. То есть у вас, получается, вы выиграли конкурс, у вас заключается договор с фондом, и в договоре с фондом у вас
И смета. Отходить от сметы сильно нельзя. Если вы отходите от сметы или сбиваетесь с календарного плана, то только через дополнительное соглашение с фондом вы можете это менять. Поэтому на стадии заявки вам обязательно продумать уже прямо целую стратегию развития вашего проекта на следующий год. Но это именно что касается таких небольших проектов, которые на ранних стадиях. Да, то есть вам 4 миллиона дается, по сути, на разработку от идеи до прототипа. Если у вас уже есть какой-то продукт, то это не значит, что вам прямо закрыта дорога на 4 миллиона. Если у вас компания еще молодая, до 2 лет, то вы можете развивать какой-то наукоемкий компонент в рамках этой наработки. То есть у вас показан подтвержденный спрос какому-то коммерческому решению, но вы понимаете, что у вас повышается конкурентоспособность за счет инновационного какого-то компонента. Но все равно в целом фокус на проекты, которые от идеи до прототипа. Изначально была идея, что Старт-1 готовит проекты для того, чтобы показывать уже инвестору, чтобы дойти уже до стадии seed, и уже был какой-то демонстрационный такой вариант вашего решения. Но сейчас это такая вполне хорошая альтернатива пресиду, чтобы потом идти развиваться дальше. Следующий этап программы «Старт» — это «Старт-2» для тех, кто завершил «Старт-1», ну вот этап первый год, и это уже 8 миллионов. Чем больше грант, тем больше софинансирование. На старте 1 уникальная история, софинансирование не требуется. Что такое софинансирование? Софинансирование – это те деньги, которые проект вкладывает сам параллельно с грантом. И софинансирование, оно чаще всего рассчитывается от суммы гранта, но иногда и от всей суммы проекта. Ну вот фонд содействия инновациям, он обычно рассчитывает именно от суммы гранта. В старте 2 софинансирование составляет обычно от 15 до 30% от суммы гранта. Ну, чаще всего вот вы 8 миллионов получили, и примерно там 1,5 миллиона вам нужно вложить своих средств. Это могут быть как средства, заработанные компанией, но это не оборотные средства, это именно ваша прибыль. Это могут быть средства, какой-то займ, в том числе займ от физического лица. Это могут быть деньги инвестора. Но у вас обязательно должны быть формальные документы, которые подтверждают, что у вас есть эти деньги для софинансирования. И вы эти документы показываете в заявке. И следующий – это старт Можно бизнес. вопрос, пока мы не убежали далеко? Конечно, да. Если я добавляю эти деньги, да, делаю софинансирование, они, получается, я их могу точно так же тратить только как и основную сумму? Или, ну как? Ну, то есть по ним тоже нужно отчитываться, правильно? Абсолютно верно. По ним отчитываешься, и ты в смете проекта тоже прописываешь, куда ты тратишь деньги. Там обычно гармоничные требования, на что можно тратить деньги по смете, иногда чуть лояльнее к внебюджетному софинансированию относятся, чем к бюджетному софинансированию. Но у нас очень строго по каждому старту, на что можно тратить деньги. Единственное, если фокус старта 1 и старт 2 на том, чтобы вы работы выполняли внутри команды, то есть самая основная основная статья сметы – это зарплаты и ФОД. Ну, то есть зарплаты и отчисления, фонд оплаты труда. Мгм. То в старте бизнес, он в целом соответствует программе коммерциализации. Только коммерциализация уже для такого бизнеса состоявшегося, а старт бизнес, он для того, чтобы коммерциализировать те решения, чтобы поставить на поток продажи, маркетинг для того продукта, который разрабатывался. Поэтому там статьи сметы соответствуют. Там подрядчики на какую-то маркетинговую деятельность, на лицензии, ну, на регистрацию объектов интеллектуальной собственности. То есть там смета уже такая более ориентированная на тему, на цель этого этапа. Но это уже третий этап, третий год получается. Но тем не менее, вот смотрите, по программе «Старт» за 3 года можно 24 миллиона взять, при этом заходя в эту программу, не имея даже ООО или имея там совсем базовое только ООО зарегистрированное. То Ну, есть это понятно, что прям такой. потом у меня уже ООО, естественно, должно быть.
Да, После старта конечно, для я того, опять чтобы смотреть, правильно? зарегистрировать, зафиксировать договоренности с фондом и оформить договор с фондом, то ООО нужно. Но, по сути, вы можете войти даже без ООО. Есть еще старт-взлет, он вообще для физических лиц. То есть это прям программа отдельная, куда ООО не могут заходить. Там 3 всего миллиона, но тем не менее, вот это прям программа, чтобы смотреть, как физические лица, ну, такая, чтобы они не конкурировали с уже зарегистрированными ООО. Есть у нас, и так вот просто вкратце расскажу, чтобы представляли наши зрители, слушатели и участники сегодняшнего мероприятия, есть программа развития, это уже для бизнесов с оборотом. Но обычно чем больше грант, тем больше смотрят на обороты компании. И есть такое негласное правило, что оборот должен где-то в 2,5 раза быть больше, чем грант, на который рассчитывает компания. Ну, в 2, в 2,5. Но точно не меньше оборот должен быть, чем ваш внебюджет, умноженный на 3. Да, то есть, вот, грубо говоря, в развитии 20 миллионов дают. Вне бюджета, ну, допустим, 30%, то есть 6 миллионов. Мгм. Значит, у вас доход должен быть, да, не оборот, доход, именно доход компании, прибыль должна быть за прошлый год больше 18 миллионов, потому что вы показываете какой-то внебюджет. Внебюджет может быть показан в том числе и также инвесторскими средствами, но, тем не менее, вот есть такое негласное правило. Им иногда пренебрегают, когда прямо хороший инвестор, когда тема соответствует какой-то там особо значимым проектам или какой-то тематике, которая очень значима для государства. Это зафиксировано, например, в официальных документах, в национальной программе по развитию искусственного интеллекта. Но при этом очень важно, чтобы вы понимали, что гармоничность определенная должна соблюдаться. То есть, грубо говоря, если у вас оборота нет, и вы только неокрами занимаетесь, то вам по программе развития 20-30 миллионов не дадут, потому что эта программа ориентирована на тех компаний, которые уже подтвердили спрос на свою продукцию. То есть вам тогда в НИИ в какой-нибудь и от НИИ получать деньги. Это уже фундаментальная наука. Ну, то Вот, есть ну, получается, чтобы по этой цепочке идти, нужно год за годом соблюдать правила, и за третий год мы должны заработать чистой прибыли 12, минимум 18 миллионов, тогда мы сможем продвинуться дальше, правильно? да, абсолютно верно. Но у Фонда содействия инновациям есть еще такая логика. Вот старт первый вы получили, ну, по сути, тут есть еще право на ошибку, есть право на то, чтобы у вас немножко запаздывали результаты коммерциализации или там выхода на рынок, ну, или развития в целом вашего проекта. Но в целом после Старт-2 уже действует такое правило, что за ближайшие 3 года после закрытия последнего договора с фондом вы должны вернуть в бюджет Российской Федерации за счет налогов те деньги, которые выделил на вас фонд. Понимаете, да? То есть вот и чем больше вы денег берете, тем больше на X умножается, сколько вы должны вернуть и за какие сроки. Ну, а если в деньгах, простыми словами? Ну, грубо говоря, вы взяли за старт 1 и старт 2. Вот у вас 12 миллионов было потрачено на вас. И в Мгм. ближайшие 3 года вы должны вернуть налогами эти деньги. То есть и развивать деятельность, и вернуть налогами эти деньги. А, Ну, вы же налоги платите, правильно? кажется, захочется вернуться к этому вопросу после обсуждения Сколково и тех Хорошо, возможностей, которые да. там есть, да, и второй момент – это социальные выплаты, в том числе вот эта вся история, да? Да, да, это социальные выплаты, это налог на прибыль, то есть это вот все налоги, которые вы платите. А, Э, Вопрос, если не вернуть. Во-первых, вы пишете такой отчет ежегодный о развитии МИП, малого инновационного предприятия. Ну, малое инновационное предприятие – это вот как бы такое, как эквивалент стартапов. Это предприятие, которое осуществляет наукоемкую деятельность. Вы можете объяснять, почему вы не вернули, то есть ссылаться на то, что там неподтвержденный спрос был. Но в целом достаточно сложно потом получить какое-то финансирование или льготы от государства, если вы прямо нарушили правила. Если вы
нарушаете правила уже для крупных таких каких-то договоров, там на 20, на 30 миллионов у вас был грант, то это уже сложнее и серьезнее. В целом, по старту, если у вас не получается, но в целом вы отчитались по гранту нормально и все сдали, то тогда вы, получается, ну, просто отписываетесь, что вот пришлось поменять стратегию компании. Но вы не можете закрыть просто компанию и не отчитываться. То есть фонд будет присылать письма, и ему важно. И самое главное, это то, чтобы вы отчитались за проект текущий. То есть вы взяли грант и закрыли актами с фондом. Так, какой-то еще вопрос? А, Нарушает юридическое лицо, то есть та компания, которая подписала договор с фондом. Так, дальше иду. Развитие у нас, я рассказала про него кратко, и целое, в целом к тем компаниям, которые имеют право претендовать на грант развития, относятся юридические лица, которые уже имеют опыт разработки и продаж наукоемкой продукции. То есть самое важное – это компании, которые должны выводить на рынок свою наукоемкую продукцию, ну вот какие-то инновации, да, то есть и там и наукоемкая составляющая, и составляющая коммерциализации. Дальше у нас идет коммерциализация. Это программа уже для предприятий, которые завершили НИОКР и планируют расширять производство, продвигать свое производство. Ну, в общем, соответствует наполнение названию коммерциализация. Там сейчас грант в основном 30 миллионов дают, и важно, чтобы юрлицо уже имело объект интеллектуальной собственности, опыт разработки и продаж своей инновационной продукции. Ну и вот основная цель – это вывод разработки на рынок, масштабирование продаж, то есть продвижение, маркетинг, ну и там, может быть, построение отдела продаж и прямо развитие коммерциализации вот, ну, той наукоемкой продукции, которая была создана. Фонд содействия инновациям достаточно строго следит за отчетностью во время реализации самого проекта. И в целом ранее собирал только для статистики данные по тому, как дальше живут компании. Но сейчас, так как вот есть такие умные, которые думают, что можно обанкротить компанию или просто отписаться, сейчас в целом фонд содействия инновациям все-таки следит строже и смотрит, на что идут деньги, которые были выданы. Ну, и достаточно глупо, на самом деле, взять просто грант для того, чтобы сделать проект строго по смете и по этапам отчитаться, а потом ничего с этим проектом не делать. У вас же такой хороший актив получается. Поэтому в целом такое не очень логично будет. Ну, то есть грантоежки они есть, но быть грантоежкой настолько сложно стало, что нелогично вести подобную линию. Гораздо проще сделать продукт, который будет нужен рынку, тем более рынок у нас такой сейчас жадный и требующий инновационных решений и продуктов, что прям Бог велел на нем зарабатывать. Что касается гранта, можно ли вернуть его в любой момент? Тут пишут, что таких случаев в истории человечества явно не было. На самом деле такое бывает. Во-первых, бывают инвесторы, которые против того, чтобы были какие-то отношения с фондами. И в этом случае, да, может быть возврат гранта. На нашей истории, я 10 лет в сфере фандрайзинга за счет мер государственной поддержки, на нашей истории тоже были подобные случаи. Расскажу два кейса, которые, наверное, наиболее характерны, хотя случаев было, скажу сколько, 4 случая были. Ну вот два таких кейса довольно типичных. Первый кейс, когда у нас, например, идет грант, этап 1 закончен, начинается второй этап, и тут у нас уже пошли какие-то хорошие наработки, подтверждена гипотеза, у нас стартап, он развивается гораздо быстрее, чем идут деньги от гранта, и мы понимаем, что вот у нас появился инвестор говорит, грант вас только тормозит, вы сдаете отчетность, вы строго по статьям сметы, я не хочу с фондами иметь дело, давайте вернем там 2 миллиона за первый этап, и там что-то вам заплатили, закинули за второй этап, чтобы
вот потратили, вернем все полностью фондом, подпишем акт с фондом и дальше идем, развиваемся сами. Такое возможно. В договоре с фондом прописано, как оформляется дополнительное соглашение, как оформляется расторжение. Просто с обоснованием оформляете расторжение, фонд забирает себе деньги, и никаких ни судов, ничего у вас нет, никаких дополнительных обязательств. На самом деле для инвестора тоже неплохо, когда работает с фондом содействия инновациям, потому что фонд учит определенной четкости в организации бизнеса и в отчетности, и прозрачности. Поэтому в целом такие случаи довольно редкие. Обычно инвесторы, наоборот, очень радуются тому, что прошли определенные этапы эти стартапы, компании на ранних стадиях. Но при этом, да, такое бывает, особенно если речь идет о интернационализации. И теперь я расскажу про второй такой достаточно типичный кейс, когда компания получила грант, отработала, сделала прототип, все, уже отчитывается за результаты малого инновационного предприятия. И тут у нее возникает потребность интернационализации. Что компания может сделать? Ну, во-первых, если это только речь о первом старте, то ничего делать не надо. То есть просто прописываете, что вот развитие компании идет там на следующий этап, на интернационализацию. Конечно, каждый случай уникален. Я рассказываю вот в общих чертах, да, логику, потому что могут быть какие-то, там, например, объект интеллектуальной собственности создан совместно с каким-нибудь институтом, и тогда у вас могут возникнуть какие-то споры, вам нужно будет еще дополнительно, там, например, передавать права или урегулировать возможные такие казусы с точки зрения прав на интеллектуальную собственность. Но это вот как бы у каждого свой кейс, поэтому все кейсы не буду, общую логику рассказываю. Если у вас идет старт, да, какой-то, и вы все уже идете на инвестиции международного инвестора, и вам с институтами развития никакой деятельности иметь не стоит, то вы тоже также прекращаете, выплачиваете обратно в фонд те деньги, которые были фондом выплачены вам, и расторгаете договор через вот дополнительное соглашение, процедуру расторжения. То есть никаких таких санкций, что вот вы же заключили договор, теперь вам там 1000 миллионов % за те деньги, которые вы использовали, такого не будет. В целом лучше вернуть деньги, если это меняет, ну, как-то плохо влияет на стратегию, на реализацию стратегии вашего бизнеса, нежели тянуть с этим, через дополнительные соглашения тянуть с этапами, потом сдавать непонятные отписки в фонд. Вот лучше репутацию не портить. Так или иначе, институты развития российские работают хорошо, и лучше и не портить репутацию для себя лично, и не портить репутацию в целом общую у стартапов, потому что нужный инструмент поддержки, и, может быть, вам не понадобилось, или вам было не так важно получение, а другим стартапам понадобится. И тут вопрос, то есть есть кейсы, про которые мы говорим, что ну, кто-то может там нецелевое использование этих денег сделать, да, там, ну, условно смошенничать. Есть же другие истории, когда, вот, ну, допустим, рынок ИИ сейчас меняется просто там с каждым днем и с каждым обновлением и добавлением каких-то новых моделей, еще чего-то. То есть то, что решалось там условно 2 года назад месяцами программирования решается одной моделью, и как бы она все это делает. Вопрос в чем? Вопрос в том, что, ну вот, допустим, мы взяли 2 старта, там или 3 старта, а потом рынок схлопнулся, и мы не можем выполнять обязательства ну, взятые обязательства на себя. Что будет? Как вот из этих ситуаций выходить, когда рынок перестал существовать? Ну, Я поняла. Ну, в первую очередь не нужно банкротить компанию, вы можете развивать какой-то другой продукт. Во вторую очередь, конечно, не дураки чиновники тоже, и они прекрасно понимают. У нас была история, когда просто ну, по определенной тематике рынок перестал существовать. Ну, просто тематика была переходная от одной технологии к другой.
И компания прекрасно перешла к другой технологии, прописала в отчете МИП, что да, вот в связи с тем, что нам невыгодно сейчас развивать проект вот такой-то, на там B2C рынок, мы сейчас решили перейти вот в эту технологию и развивать продукт на B2B рынок. Но они при этом остались в этой компании, также официально платят зарплаты, чуть сократили персонал, медленнее возвращают средства в бюджет, но тем не менее они возвращают и никакой зашквар не делают. На самом деле банкротить и вот это вот наоборот привлекает лишнее ненужное внимание, поэтому лучше никакую дичь не творить, а уж тем более самое стрёмное это пытаться куда-то вывести деньги. Ну, все-таки государственное финансирование, оно целевое. И очень важно, чтобы чистоплотность сохранялась. Вот мы 10 лет в консалтинге, и принципиально, да, я уже не раз это сказала, но тем не менее, мы принципиально не работаем с теми, кто хочет там, типа, на часть бюджета что-то намутить, а остальные деньги потратить непонятно на что. Я считаю, что вот консалтинг, он должен мы помогаем, да, оптимизируем, вот как бухгалтерия на аутсорс, оптимизируем упаковку грантов, но консалтинг должен помогать в том числе и развивать экономику. То есть на самом деле за счет сравнительного преимущества мы просто освобождаем ресурсы стартапа от той работы, которая для него неорганична, чтобы он занимался своей разработкой, своими исследованиями, разработками на благо и собственного развития, и развития экономики в целом. Вот. Мы при этом никогда не были не аффилированы с фондами, то есть у нас нет прям гарантии, что мы получим грант. Мы прям хорошо, правильно оформляем документы и пытаемся донести эту логику, потому что на самом деле у меня есть опыт работы с европейскими грантами и с грантами в Азии. И такой инфраструктуры с точки зрения вот, экосистемы, да, с точки зрения институтов развития и мер поддержки, и инфраструктуры у них внутри, чтобы это было настолько полезно, и такого нет нигде в мире. Поэтому, но очень важно сохранять экологичность, ваша репутация, она как и в фондах репутация, так и потом с инвесторами репутация, особенно с учетом того, что за последние годы у нас очень четко идет стимулирование прямо института венчура, в развитии института венчура в России, если можно так выразиться, да, ну, вот в целом понятие венчура и льгот для венчурных инвесторов, особенно там для ангельских инвесторов, то, конечно, плотно работает институты развития с инвесторами и с фондами. В продолжении вопроса ведущего про возможный пивот с учетом быстроты изменений или еще нет статистики? Ну, статистику я-то не могу предоставить статистику. Эту статистику может предоставить Фонд содействия инновациям. Наверное, он не будет это официально предоставлять, потому что это плохо скажется на репутации и в целом на развитии проектов. Они поймут, что такое, в принципе, можно делать. Вот. Ну, то есть это нелогично с точки зрения пиара фонда. Но при этом, да, наверное, бывает такое, и, наверное, это не редкая история, и именно поэтому по старту один достаточно лояльные требования к развитию проекта. Вот после второго старта или после развития коммерциализации там уже жестко, у вас жесткие обязательства, потому что вы возвращаете в бюджет средства. А по старту 1 оно так более-менее размыто. И на этапе старт 2, вот вы когда старт 1 пишете, вы говорите, что типа я планирую на старт 2 тоже подавать потом заявку, и я там буду делать вот то-то, то-то и то-то. Там, ну, грубо говоря, базовые какие-то разработки сделаю за первый год, и за второй год еще наработаю там какие-то модули дополнительные. Если вы меняете, то вы просто меняете в старте 2, что да, мы потестировали такие-то гипотезы за старт 1 и решили, что мы планировали вот это делать, а сейчас мы решили, что мы хотим вот немножко по-другому делать и под другими способами. То есть это не страшно, и наоборот, то, что вы ориентируетесь на рынок, это лучше, чем если вы ориентируетесь на какие-то абстрактные свои понимания в плане развития науки. Давайте я тогда перейду к Еще один вопрос, последний по старту. Можно ли его брать несколько раз? Ну, то есть я исследую, провожу неокр, и могу ли я несколько раз его брать, пока не найду там тот продукт, который зайдет в рынок? Нет, вы не можете брать. Вы можете быть... Ну, вот обязательно требование, что вы ни разу не получали до этого старт 1.
тогда вы можете брать старт один. Но если у вас есть какие-то идеи, вы можете быть участником команды, вы не можете быть только заявителем либо научным руководителем. Мгм. Но Понятно. вы можете Ну, собрать так как команду и потом стать инвестором. То есть, когда подтвердится гипотеза это, стать инвестором в этот проект и выкупить часть долей или все доли. То есть, такое возможно. окей. Поехали тогда дальше. А, Дальше у нас есть Сколково. Сколково – это, во-первых, льготы, о них мы поговорим во второй части. Во-вторых, это гранты. Сейчас резидентством Сколково доступны как микрогранты. Ну, грубо говоря, вы получаете резидентство, и у вас неограниченное количество микрогрантов в год на стартап, но 4 миллиона выделено. Тут не очень правильная формулировка. 4 миллиона вам автоматически выделяется. И микрогранты от 500 тысяч до 1,5 миллиона вы можете брать. Но вы на каждый микрогрант отдельно делаете заявку. Дальше у нас есть гранты на внедрение. Это от 50 миллионов гранты на внедрение продуктов, созданных на базе сквозных цифровых технологий. Дальше у нас есть возврат инвестиций инвесторам, английским физическим лицам, английским инвесторам до 20 миллионов, но не больше 50% от общего объема вложения. И там обязательно должно быть, что не больше 100% НДФЛ, которые инвестор выплатил за последние 3 года. Вот, ну, Сколково, на самом деле, есть еще гранты на доращивание 7 миллионов. Это для компаний, которые прошли акселерационные программы. И достаточно много всего. Если я буду погружаться, то это займет час. Я лучше скину в качестве сопровождающих материалов всем, кто участвовал, ну и к описаниям тех видео, которые Паша выложит. Скину, где почитать подробнее или какие видео еще посмотреть. Потому что у нас есть целое видео про Сколково, но оно прямо такое объемное. И у нас есть Центр поддержки инжиниринга и инноваций. Это гранты до 250 миллионов на внедрение тоже своих каких-то решений крупным корпорациям. И важный результат, что должен быть прирост выручки компании от реализации новой продукции в 5-кратном объеме. Это достаточно молодой такой институт развития, но особенно по сравнению с фондом содействия инновациям, ему несколько лет, но тем не менее он стимулирует внедрение решений стартапов, стартапов, но уже с выручкой, то есть развивающихся, у которых уже прям подтвержденный спрос, решений, хорошая выручка, внедрение их в корпорации, у которых там от 40 миллиардов оборотов. Еще у меня есть вопросы. Вот могу ли Хорошо. я эти все истории... Во-первых, давай про сколковские микрогранты. Могу ли я их брать параллельно с ФСИ? Ага, хороший вопрос. Да, сколковские микрогранты ты можешь брать параллельно с ФСИ. Кроме того, на компанию Сколково, на резидента, ты получил резидентство, ты можешь как брать гранты Фонда содействия инновациям, так и получить резидентство параллельно с грантом, который ты реализуешь в рамках программы. Ну, например, старт или там развитие, любой. И с этого момента ты пересчитываешь в смете то, что у тебя на ФОД, в зависимости от того, какие льготы ты начинаешь применять. Потому что, как мы прекрасно знаем, Сколково, вот когда вы резидентство получаете, какие у вас в целом льготы? Вот помимо грантов, помимо той поддержки, которую осуществляет Сколково, самое главное, резиденты получают налоговые льготы. Это 0% налог на прибыль, это 0% НДС. Это либо 30, либо 15% страховые отчисления на ФОД, на фонд оплаты труда. То есть 30% на ту часть зарплаты, которая равна МРОТ, и 15% на то, что сверху. Вот для тех, кто большие зарплаты айтишникам, например, платит, или биотехнологам, да, для них это прям, ну, очень классно, очень здорово. То есть вместо того, чтобы 36, там, например, процентов платить, ну, в каждом регионе по-своему немножко ставка меняется, но 36%, например, платить от всей зарплаты, платят только 30% от части МРОТ и 15% от той части, которая сверху. То есть это вообще сказка. И 0% таможенный налог на ввоз оборудования, если вам нужно для проведения исследований какое-то оборудование специфическое.
Вот, поэтому самое классное это вот то, что у вас получается такие льготы, и эти льготы можно применять даже если вы посередине проекта, хода проекта вашего по какому-то гранту другого института развития вдруг получили сколько. Вот как только у вас применяются эти льготы, так они начинают применяться к вам и в том числе к бюджетам ваших НИОКР. Но у вас остаются статьи по сметам неизменные. То есть у вас все проходит, просто фонд оплаты труда там было, например, там 2 миллиона, и из них налоговая часть такая-то. У вас фонд оплаты труда остается тот же, но у вас просто налоговая часть становится меньше, соответственно, вам нужно будет рассчитать, какая часть будет оплачиваться на ваш персонал. И последний ЦПИ, да, как до него дорасти? Ну вот, какие там должны быть требования для того, чтобы суммы грантов достаточно большие? Что нам нужно сделать вот конкретно нашей компании, чтобы дорасти до этих грантов? И можно ли их получать, там, допустим? Ну, смотри, сейчас вот тот грант, о котором мы говорим, да, он поддерживает проекты технологических компаний, которые разрабатывают, дорабатывают свои продукты, расширяют производство, внедряют свою продукцию под задачи корпораций. Да? То есть вам все равно в любом случае надо дорасти до того, чтобы корпорациям стало интересно свое внедрять. То есть у вас все равно вы идете в заявке, вы показываете, что вот у меня с этой корпорацией уже есть договоренность. То есть это одно из там, главных требований. Поэтому тут дорасти на рынке гораздо сложнее, чем по каким-то абстрактным критериям дорасти, ну согласись. Что важно, что у вас размер гранта будет от 25 до 250 миллионов, но есть небюджетное финансирование, и оно не менее 50% от суммы гранта. И ну, в целом этот грант, он еще и в определенные сроки реализуется. То есть сейчас конкурс идет до 1 августа 2024 года. Он открылся в декабре прошлого года. И вот именно конкретно в этот промежуток времени вы, скорее всего, ну, к сожалению, не успеете дорасти. Вам нужно уже и обороты иметь, и с корпорацией договориться, ну вот до того, как вы подадите заявку, и внебюджетное софинансирование предоставить. Но в целом можете. Все равно у нас еще сколько, 3 месяца получается. Конечно, в целом потенциал есть. Но важно, что у вас есть обороты. Важно, что у вас есть какие-то соглашения уже с корпорациями, да, у корпораций тоже должны быть, к ним есть тоже определенные требования. Кроме того, есть требования к организациям-заявителям, и давайте я их перечислю. Ну, во-первых, понятно, что это российская коммерческая организация, которая не имеет задолженности, с хорошей финансовой историей. Второе, обязательно, чтобы выручка у этой организации была не менее 300 миллионов рублей, но не более 10 миллиардов рублей. То есть это уже такой, ну, значимый, да, бизнес. И выручка за последний отчетный год должна не менее чем в 4 раза превышать запрашиваемую сумму гранта. Помните, я вам говорила, что есть такие неформальные какие-то принципы ОФСИ по отношению к внебюджету, гранту и обороту. Но вот у Центра поддержки инжиниринга и инноваций у них уже очень четкие такие. То есть вот в 4 раза надо превышать ту сумму, которую ты запрашиваешь. 25 миллионов ты запрашиваешь, 100 миллионов у тебя должен быть оборот. Далее, у нас наличие должно быть корпорации заказчика и подтверждение, что корпорация заинтересована. Ну и, конечно, наличие успешного опыта внедрения технологических проектов может быть не такого объема, да, но хотя бы там примерно такого же. Ну, там, не знаю, вот если ты 100 миллионов запрашиваешь, у тебя 400 миллионов должен быть оборот, как я сказала, не меньше 300 миллионов в целом, да, то есть, ну, 25 миллионов запрашивать можно, если у тебя оборот все равно хотя бы 300 миллионов, да, я так грубо посчитала. Вот 100 миллионов запрашиваешь, 400 миллионов у тебя должно быть. Должен быть какой-то договор с корпорацией-заказчиком и опыт внедрения хотя бы вот там на 80, на 60 миллионов, то есть каких-то таких проектов, которые примерно по бюджету ну, хотя бы отдаленно напоминают тот грант, на который ты рассчитываешь.
Ну, потому что смета проекта на 60 миллионов, на 100 миллионов, она, в принципе, может быть и похожа, там, на 80 миллионов и 100 миллионов. А смета проекта на 20 миллионов и на 100 миллионов, она очень отличается обычно. Ну, то есть тут в 5 раз больше бюджет. Я фри тут не упоминаю, потому что это все-таки институт поддержки, который больше акселерационную программу предоставляет и инвестиции. Поэтому тут у них все зависит от договора с Фондом развития интернет-инициатив, но тут, конечно, нужно смотреть. У них еще и разные выпуски имеют разные договоры, и у них есть ли инвестор или нет инвестора стороннего. То есть они же, в принципе, выступают как посредник еще и при привлечении инвестиций. А если речь шла про фонд содействия инновациям, то, конечно, есть риски и обязательства. Вы должны, во-первых, четко по СМИТи реализовать проект, во-вторых, по календарному плану, то есть только через дополнительное соглашение менять что-либо. Ну и, как я сказала, чем дальше у вас идет от старта один развитие проекта, тем четче у вас требования к возврату инвестиций со стороны государства. Окей, Елена в чате спрашивает, сейчас посмотрела на сайте ФСИ, никаких конкурсов нет идущих, прием окончен. Есть ли инфо, когда будут конкурсы, как часто они бывают? Ну, во-первых, только что закончился конкурс «Старт ИИ-1» по искусственному интеллекту, но конкурсы идут. Во-первых, идет старт станкостроения до 3 июня. Это конкурс, который направлен на развитие проекта с фокусом на станкостроение. Старт цифровые технологии идет, прием заявок до 17 июня. Старт взлет, ну, там совсем мало осталось, там 20 мая, и, как я сказала, там 3 миллиона, и это для физических лиц. Далее у нас запланировано, идет конкурс по развитию станкостроения. Это конкурс уже для больших компаний, как я сказала. И как раз там фокус на станкостроение. И тут конкурс на 30 миллионов рублей. И внебюджет 15%. Но это уже для чуть более крупных компаний. И у нас запланированы конкурсы «Старт-2». Прием заявок будет открыт в мае 2024 года. До окончания старта цифровые технологии, до окончания приема заявок, скорее всего, ничего не будет. Пока сложно сказать. Ну, фонд обычно где-то за месяц вешает, что запланировано. Но, скорее всего, в июле будет объявлен старт один обычный, да, и, скорее всего, будет и развитие, и коммерциализация тоже где-то июль-август будут объявлены. Сколько времени занимает от принятия решения до получения вот денег, допустим, по старту? Вот смотрите, вы заявку заполнили, отправили в систему. У фонда есть 90 дней на рассмотрение. Вас приглашают на защиту, если вы прошли первый этап. То есть, если проект понравился фонду в целом, но фонд хочет посмотреть, насколько вы хорошо ориентируетесь в своей теме. И вы приходите на защиту, защищаете проект, то есть рассказываете, на что вы планируете потратить деньги, каких результатов хотите добиться, как видите коммерческий потенциал вашей разработки, как видите потенциал научных разработок с точки зрения там, наукоемкости вот именно этого аспекта вашего проекта. Дальше фонд где-то еще месяц там какие-то формальные свои бюрократические действия проводит, и у вас вы нашли себя в списках тех, кто выиграл грант, у вас есть месяц на то, чтобы заключить договор с фондом. Но время это тянуть не следует. Следует быстро заключать, общаться с фондом, если вам нужно что-то скорректировать, поменять, вносить эти изменения в договор. Как только вы заключаете договор с фондом, обычно достаточно быстро, где-то в течение там, недели, вам деньги перечисляются на счет. Сначала первый этап, вы закрываете первый этап, вам на второй этап перечисляются средства. Ну, то есть это плюс-минус 5 месяцев. Так, был еще вопрос. Грант это не грант, а по сути долг. Нет, грант это все-таки грант. Это не возвратное финансирование. Просто вам даются деньги не просто так, а вы должны закрыть по смете его. То есть вы должны тратить на определенные вещи. И вам грант дается на то, чтобы разработать прототип продукта и попробовать его реализовать на рынке. Вот. Но к старту один, так как там до стадии, когда тестируются гипотезы, конечно, чуть лояльнее отношения. А вот когда вы уже идете на старт 2, когда вы берете больше финансирования, 8 миллионов там, или старт бизнес 12 миллионов, то тут, конечно, чем серьезнее игра, тем
больше ваши обязательства и четче они с точки зрения возврата денег в бюджет государства. Ну, то есть, по сути, это косвенно инвестиции от государства, но при этом очень такие на льготных условиях. Но так денег, мешок денег никто и не дарит, в общем-то, и инвесторы не спонсоры. Да, здесь как будто бы выглядит так, что возвращаешь эти деньги все равно в виде налогов, так или иначе. Ну А, да, вы развиваете свой бизнес, то есть вам а дали деньги на старт своего бизнеса. с инвестором так договориться не получится просто. Да, инвесторы, у них все равно так или иначе, да, венчур в России, на мой взгляд, он все-таки есть. Ну, можно пошутить даже, что в целом в России рискованно вести любой бизнес, и поэтому любой бизнесмен, по сути, косвенно венчурный инвестор, так как инвестирует свое время и деньги в свой бизнес. Но на самом деле все равно дивидендная модель, она преобладает. Рынок жадный, прекрасный, хороший сейчас, и инвестировать есть смысл, но инвесторы смотрят все равно на прибыльность. И они это делают не для того, чтобы они не спонсоры, они не те, кто дали денег на то, чтобы не благотворители, не те, кто дали денег на то, чтобы вы зачем-то сделали свой продукт. Они заинтересованы в том, чтобы приумножить свои деньги. Еще один вопрос. Есть ли грантовые программы, которые не забирают IP на инструмент продукта, получают результат использования этого продукта или инструмента? То есть грант на неокр, но IP софта не забирают. Так, если я правильно понимаю, его и не забирают. Да, абсолютно верно, его не забирают, ни фонд содействия инновациям, ни Сколково не забирает. Единственный фонд, который забирает вот прямо четко и никаких невозможно отходить от этой схемы, это фонд перспективных исследований, там разработки с целью укрепления обороноспособности нашей страны. Ну, Ну, это они дают неограниченное количество денег, но при этом, да, они забирают, и владельцем становится Российская Федерация. А в Ломоносове есть какие-то гранты, как в Сколково? Ну, кластер Ломоносов, Московский инновационный кластер. Ломоносов – это название, да, место. Вот так вот Московский инновационный кластер. Там есть грантовые программы, но они не похожи на Сколково. То есть чаще всего они сочетают инструменты других операторов, например, Фонда содействия инновациям. У них много таких льгот и различных плюшек, например, грант на то, чтобы оформить интеллектуальную собственность, или грант, субсидия, да, субсидия возврат ваших затрат, например, на участие в выставках. И под каждый, там у них достаточно много мер поддержки, но под каждый проект они такой навигатор мер поддержки выстраивают по-своему. То есть вам нужно прям, ну, у них есть в электронном виде, вы можете прописать данные своего стартапа, и вам в автоматическом режиме покажут, какие вам, скорее всего, доступны льготы. Еще был РФРИТ, там что-то тоже давали. Да, Аэрофлит был, но Аэрофлит сейчас в таком несколько замороженном состоянии. Там были гранты, это довольно тоже молодой фонд, он в 2019 году был запущен, в 2022 году были заморожены все истории грантовые по нему. Там, к сожалению, да, последний конкурс, который был, даже по нему те, кто выиграл проекты, их рекомендовали для инвестиций, потому что у фонда сократили бюджет. Вот. Ну, фонд такой был, сейчас идет отчетность по нему. Единственное, что было еще в начале года живо, это 1 миллион на маркетинг давали различным компаниям грант, но сейчас он в замороженном состоянии. Да, и поэтому мы тоже его убрали из списка. У нас, кстати, на этой картинке было вместо ЦПИ как раз Аэрофлит. Но сейчас в целом и логика меняется. 28 февраля была принята новая стратегия развития научно-технологического развития Российской Федерации, и в целом мы уходим от, во-первых, вопросов, связанных с фундаментальными науками и с развитием фундаментальной науки, к большей коммерциализируемости разработок и к формированию некоторым потребностям государства в технологиях и технологичных решениях, которые являются ядром перечня тех проектов, тех
зон интересов, в которых государству интересно предоставлять финансирование, да, ну и финансировать и косвенно, можно сказать, инвестировать. МТК – это технологическая компания. Это новое такое введение, как вот как стартап, да, но вот свое российское такое название, и это определенный реестр компаний, в котором есть определенные критерии. Такой статус можно получить только от определенных центров экспертизы, заплатив при этом пошлину. Она везде одинаковая, там, по-моему, 46 тысяч, ну, 46 700 или что-то такое. Ну, посмотрите. Вот. И важно, чтобы объем выручки был не более 4 миллиардов рублей. Да, есть основные, перечень основных акведов, которые требуются для того, чтобы получить этот статус. И этот статус, он дает право, ну, дополнительные такие льготы, право участия в определенных программах и в том числе дополнительные баллы при оценке вашей заявки. То есть вам как бы вас специально аккредитовали, что вы уже наукоемкая компания, да, малая технологическая компания. 46 600 пошлина, я сейчас уточнила. Вот, поэтому тут этот статус почти автоматически сейчас можно получить, когда вы получаете статус резидента Сколково, да, то есть похожа, во-первых, заявка на заявку на резидентство, во-вторых, в целом вот смысл похож. Этот статус, если вы закрывали какой-то НИОКР по гранту Фонда содействия инновациям, тоже вам легче получить. Ну и вы обращаетесь в организацию, которая осуществляет оценку заявок компаний на соответствие критериям вот этих малых технологических компаний, и получаете статус и включаетесь в реестр. В реестре вы можете быть около 3 лет, потом вам придется, скорее всего, обновлять этот статус. И важно, что к этим компаниям могут относиться как стартапы с минимальной выручкой, да, почти отсутствующей, так и стартапы, которые уже там до 300 миллионов рублей, у них выручка уже побольше, компании, которые до 2 миллиардов рублей, то есть уже такой средний бизнес, и зрелые компании с выручкой от 2 до 4 миллиардов рублей. То есть вот прямо хорошие такие критерии разбивки, то есть 4 разных типа компаний могут получить статус малотехнологической компании, и на основании этого реестра эти компании становятся более благоприятными для получения мер государственной поддержки. Поэтому этот статус имеет смысл иметь, если вы ориентированы на поддержку со стороны институтов развития. Причем я говорю не только о грантах, я говорю и в целом о субсидиях. И какая это поддержка? Это как определенные гранты, они сейчас даже еще не до конца сформированы, так и дополнительные баллы при оценке вашей заявки от фонда содействия, ну, в конкурсах от фонда содействия инновациям, в конкурсах от Сколково или, например, Центр поддержки инжиниринга и инноваций, то есть спектр достаточно широк. Это определенные льготы, которые плюсуются к вашим льготам, например, в Сколково, или в зависимости от аккредитации IT-компаний. То есть это в целом такие достаточно широкий спектр мер поддержки, который будет расширяться, потому что это достаточно новая история с малыми технологическими компаниями, которая развивается. Ну, сама даже стратегия была принята только 28 февраля. С малыми технологическими компаниями планируют где-то в июне выпустить первые конкурсы, да, выпустить информацию про первые конкурсы, которые будут именно ориентированы на малотехнологические компании. Ну, а тут сроки могут задвигаться, это пока вот только какие-то такие из социальных сетей, фондов информация. Ну, то есть я правильно понимаю, что это будет плюшкой для получения гранта, для получения какого-то другого, ну, в смысле, иного финансирования, чем фонд содействия инновациям, допустим, у Сколково, да? Будут еще программы.
Да, и даже везде у операторов написано на сайте, что пока нет четкого представления о том, какие конкурсы будут, но те компании, которые включены в единый реестр конечных получателей государственной поддержки, они будут получать определенные льготы по уплате налогов и сборов, таможенных платежей, то есть право на использование каких-то специфических льгот, дополнительное финансовое обеспечение, то есть это субсидии, это гранты, это кредиты, это займы. Может быть, льготы по налогообложению, если вы вносите в уставной капитал какие-то средства, ну, как раз вот это субсидии для инвесторов, когда то, что мы называем сколковский кэшбэк, да, или кэшбэк для инвесторов, когда идет возврат инвестиций, но не более 100% НДФЛ за последние 3 года уплаченных. То есть вот это такие базовые какие-то, базовая поддержка, которая шире, чем поддержка у операторов текущих программ. Если они похожи со Сколково по пакету документов, расскажи плюс-минус, насколько сложно туда попасть. И туда, и туда. Ну, смотрите, Сколково попасть в целом несложно, если вы инновационная компания. Вопрос в том, насколько вы любите заполнять документы и описывать свой проект. То есть тут нет прям какой-то rocket science, но это достаточно большая скрупулезная работа, связанная с описанием проекта, с исследованием состояния науки и технологий на данный момент, с сравнением с конкурентами, с описанием потенциала команды в правильном русле, да, то есть Сколково, оно по определенным критериям осуществляет оценку, и поэтому тут очень важно, чтобы тут была исчерпывающая информация для экспертов. И, по сути, заявка, она имеет две таких грани. Технологическая, да, грань, когда необходимо продемонстрировать уникальность технологий, формул, алгоритмов, конструкций, которые вы используете в проектах, обосновать инновационность конечного решения, патентоспособность. И вторая – это коммерческая грань. То есть там вы показываете подтверждение наличия спроса, перспективу развития рынка, оценку рынка, маркетинговую стратегию, тактику развития, сравнение с конкурентами, то есть чем вы лучше, почему вас будут покупать, и какие-то аспекты, которые связаны с запланированной интернационализацией. И по сути Сколково изначально создавался для того, чтобы потом на экспорт делать какие-то технологические решения для того, чтобы укреплять экономические позиции нашего государства за рубежом в том числе. Поэтому, да, в целом это не rocket science, но попасть в Сколково не так легко. И если, к сожалению, там даже 5 лет назад в Сколково можно было попасть, даже делать внутренний стартап в крупной компании и, по сути, описать просто современные технологии, то сейчас и база интеллектуальной собственности в России стала более продвинута, более проработана. И в целом чиновники лучше ориентируются, да и эксперты лучше ориентируются в том, что есть исследования и разработки. Но существует, как я сказала, определенный запрос на некоторые технологии и потребность в импортозамещении, поэтому важно ориентироваться на стратегию технологического развития Российской Федерации, ну и какие-то более такие точечные документы и инструменты, которые используются в различных сферах. Например, вот в искусственном интеллекте, что может быть полезно для VoiC, есть такой федеральный проект «Искусственный интеллект», который очень четко устанавливает за счет там регламентирующих своих документов то, какая стратегия национальная у искусственного интеллекта, какие есть потребности, в каких конкретно технологиях, что мы относим к искусственному интеллекту, какие критерии у нас существуют для того, чтобы понять, это искусственный интеллект, это разработка или это использование современных технологий. И в искусственный интеллект, к сожалению, замешивают кучу всего, вот так вот в обыденном плане, да, и иногда и там
какие-то бигдаты тоже относят к искусственному интеллекту. Вот как правильно разграничивать, где бигдата, где работа с базами данных, где работа просто с использованием каких-то фильтров, а где действительно искусственный интеллект, который тренируется на моделях для того, чтобы принимать какие-то свои собственные решения. Да, то есть что такое, например, готовность к внедрению, да, искусственного интеллекта. Ведь бывают очень такие проекты, которые, ну, вроде что-то там насобирал, но это еще не готовый проект, и модель работает абы как и очень непрогнозируемо. То есть это тоже регулируется, и сама и стандартизация, и регуляторика, она тоже в рамках определенной программы, она утверждена. Поэтому тут очень важно в каждой теме своей понимать, на какие регламентирующие документы опирается Институт развития или оператор того или иного гранта. То есть я правильно понимаю, что если я делаю проект, в котором есть и научная составляющая, есть наши собственные разработки, условно я не переиспользую чат GPT, а использую свои решения, я сделал нормальный бизнес-план с анализом рынка, с анализом конкурентов, описал свои технологии. То есть это то, что нужно для того, чтобы попасть в реестр в Сколково, правильно? Да, абсолютно верно. И есть такое еще, я как раз недавно написала статью про синдром ложной научности у компании, у бизнеса, когда вроде как используются технологии какие-то достаточно современные, но научности там ноль. Это хороший коммерческий продукт, но это не наукоемкий продукт. И не окорот здесь сделать нельзя. А все равно, ну, если у вас хороший продукт, прекрасно, идите продавайте. Льготы, гранты государство дает не для развития бизнеса, не для старта бизнеса. Для старта бизнеса можно получить в центре «Мой бизнес» 300 тысяч для того, чтобы покрыть какие-то базовые расходы на старт бизнеса и обучение. Вот, поэтому если вы хотите гранты уже побольше, то тогда вам нужно действительно иметь какие-то исследования, разработки для того, чтобы развивать свой грант. Если используете технологии Яндекса, но дорабатываете сильно, будете ли вы искусственным интеллектом? Искусственным интеллектом вы, наверное, будете, но тут все равно достаточно абстрактно, то есть что вы будете дорабатывать? Вы будете чужую нейронку использовать, но при этом обучать ее своими алгоритмами, да, тогда это искусственный интеллект. Или вы будете полностью использовать искусственный интеллект, там, какое-то решение Яндекса, но просто продумывать новый функционал с точки зрения этого решения, который будет в коммерческом продукте использоваться тогда, ну, как бы это использование современных технологий. Ну, то есть, если я поставлю рядом с Яндекс GPT окошком, сделаю, в смысле, свое такое же решение, это не будет разработкой в области искусственного интеллекта, правильно? Да, да, ты прав. Но Значит, это будет использование современных технологий. Это будет использование технологий подрядчика. Есть перечень тех вещей, которые, тех там, технологических решений и открытых кодов, которые вы можете использовать, дорабатывать, но все равно у вас должен быть какой-то патентоспособный кусочек в вашем решении. То есть вопрос патентоспособности. Вы можете запатентовать решение, которое выполнено на основе там, какого-то языка программирования или, например, на основе движков Яндекса. Вы не можете запатентовать, потому что это принадлежит Яндексу. Вы можете использовать какие-то наработки технологические для того, чтобы свой алгоритм создать? Да, можете. Можете это запатентовать. Если это патентоспособно, то да, тогда это ваше использование и ваш искусственный интеллект.